у нас не только с наукой проблема, но у нас даже токарей нет, фрезеровщиков, то есть по рабочим вообще ничего нет. И в этих условиях нам нужно как-то с образованием что-то делать. Ну, есть мысли по этому поводу. Создали мы союз, науково-промысловый союз. Тоже без образования юрлица. Он уже 25 сентября в Минюсте зарегистрирован. Там есть у нас устав. Марк Евгеньевич как-то был на нашем сборище. Марк Иванович, прошу прощения. Не вас путают. Вот. Я думаю, что две организации могли бы друг друга хорошо дополнять. У нас прикладники, изобретатели, конструктора с учеными степенями, просто, как говорится, дикие такие, которые вот пришла в мысль в голову, он ее изобрел. И мы стараемся помочь чем-то друг другу. То есть, чтобы вы знали, у нас есть порядка 3000 квадратов площадей производственных. Есть станки токарные, такие, где можно что-то такое делать. Нужно только деньги, чтобы все это запустить. Есть конструктора, есть рабочие, пока что еще, которые с нами контактируют. Начало какое-то есть, понимаете как. А вот нужны руководители направлений, вот там энергетика. Белов тоже хвастался своим трансформатором, там рекуперационный генератор, он как вечный двигатель электрический, грубо говоря. Я говорю: Федор Федорович, покажи нам в действии. Я видел его где-то метр в диаметре, таральдами, сердечник ферритовый, там, что-то, да, действительно это было у него. Но работало оно или нет, не знаю. Так вот, нам сейчас нужен энергетик, куратор, который бы фильтровал все вот эти вот базар, да. Я прошу прощения. Подобрал нужное слово. И давал оценку, вот то, что я говорил в самом начале. Понимаете как? Тогда, может быть, это как-то их-то дисциплинировало, потому что они шумливый такой, эмоциональный народ. Понимаете, как-то немного более понятно. Порядочек. У меня вот какая мысль, Владимир Ильич. Я ж вот был на вот этом вашей конференции по изобретательству, да, сентябрьская вот это. Да. Там же эта же самая тема звучала. Конечно. То есть вопрос интеллектуальной собственности. Так, вот. Но, как говорится, поговорили, да. А сейчас, вообще-то говоря, я так понимаю, нам нужны конкретные рекомендации, четко прописаны, что делать. Правильно? Да. Вот мы сейчас и составляем рекомендации. И, кстати, вот в администрации был представитель Игнатий, он зам начальника департамента освиты и науки. Он должен был прийти, поздравить, прочитать доклад и уйти. Он сидел до обеда. Ему было интересно это. И мы, когда вот с ним разговаривали, рядышком он сидел, вот, и я говорю, что в принципе, есть, можно какие-то предложения сформулировать, которые будут интересны и области администрации, допустим, в рамках области всего, и людям, организациям, которые занимаются инновациями. То есть и трансфер технологий, все это, даже вот тот же ликбез, даже собрать ученых по каким-то темам. Вот, кстати, вот это была координативная рада при облдержадминистрации по захисту интеллектуальной властности. Он, Александр Дмитриевич, тоже член. И вот Наталья, она как секретарь, там сотрудник его, звонила, говорит: Лариса Борисовна, а как вы посмотрите, если мы придем на вашу конференцию? Она у нас каждый год бывает, и у нас же собираются люди, которые не безразличны. Вот, говорит, так интересно. И вот он, когда пришел, я же говорю, он собирался уходить, вот только свое это, как обычно. Они пришли, доложили и ушли дальше, они, народ занятый. Он сидел и слушал. Вот тогда и Внукова выступила, и вот эта девочка, и там потом вот эти по технологиям и Инна Гагаус, и Наташа Рязанова выступили по трансферу технологий. Вот. То есть, в принципе, можно работать, можно предлагать решения, тем более вот новая власть, вот, у нас тоже сейчас немножечко смена будет, может быть, так как Юлия уходит в Киев,
голова обладминистрации, но все равно эти люди, они хотят какие-то новые идеи, они сами, допустим, не специалисты, да, я понимаю, они управленцы больше, они не, ну, как бы не, но сприятие всему этому они вполне могут, поэтому можно подумать и выйти с предложением, вот я же говорю, сейчас мы рекомендации уже дорабатываем, будет как раз материалы конференции на сайте библиотеки Короленко будет вот, выставлены, и вот эти рекомендации в администрацию, и можно что-то им предлагать. Они с удовольствием, я думаю, будут тоже делать. Там город тоже, они сейчас очень, стартапы, финансирование, хоть маленькое, но все равно. В плане инноваций тоже там структуры создаются. То есть уже общество повернулось вот к этому вопросу, что надо как-то самоорганизовываться. Да. И местные власти тоже, я почему говорю, сейчас же куча мест, и налоги местные имеют больше, чем децентрализация идет, вот о чем говорили регионы. То есть можно здесь тоже и так, в разных направлениях работать. Создание рабочих мест, главное, вот эта вот цель, создание рабочих мест будет под вот эти. Да. Ну вот как бы власть сверху тоже зашевелилась. Да. Как цель там нужно еще определить. Кабинет министров еще Гройсман объявил конкурс на лучшие проекты, да? Да. Вот раз. Город тоже Министерство объявляет. образования свой конкурс объявило. Областная администрация объявляла свой конкурс и так далее. То есть, цель или собрать идеи, а потом уже, когда денег нельзя с людей содрать, торговать ими, идеями. Может быть, Или может что-то действительно серьезное. Наш же конкурс, вот «Молодой новатор Харьковщины», мы уже вот это 10-й будет конкурс в рамках программы «Молодой новатор», мы с библиотекой проводим каждый год, ко дню интеллектуальной собственности итоги подводим. И вот даже газета «Время» за 4 октября, там была статья в плане там «Стагни». Сначала я тоже этой журналистке посоветовала, она взяла, это общая ситуация, ну и потом ставка на молодежь, как я высказала, смотрю, она в этой статье и написала ставка на молодежь, молодежь у нас великолепная. Я даже председателем ГЭКа в политехе вот недавно была, айтишники, ребята, двоечники не ходили, это вот мне, члены комиссии, преподаватели. Смотрю, диплом великолепный, отвечает на вопросы, как рыба в воде. А потом, когда спросили их, уже я зачитала результаты, спрашивают, говорят, ребята, а где вы работали, работаете? Это менеджмент интеллектуальной собственности, вот в плане вот этом, готовят они, это экономисты, управленцы. Вот. Они говорят, один там IBM фирма здесь, второй тоже известная фирма айтишная девочка, она из одного, патентным поверенным, там известная фирма патентных поверенных. Вот. То есть ребята работают, а почему они не ходят? Потому что даже преподаватели были, говорят, да, а чему мы их можем научить, если они здесь, если они вращаются в этом. Вот, айтишники, они даже свою общественную организацию создали. Вот я делала доклад на вот этом координационной раде. Вот, и когда стало, оказывается, лет 15 назад еще Гусев занимался, если кто помнит, вот инвентаризацию администрация проводила, общественные организации, которые занимаются интеллектуальной собственностью. Вот. Тогда их было больше 160 с хвостиком, как я помню. А вот сейчас, когда общаемся, я говорю, а вот тогда было, а мы даже и не знали, что вот такое мероприятие проводилось, а тогда как раз собирали даже вот и Тарадай, и Петросов приходили на эти круглые столы в Доме техники. Но потом же там от технического отдела вообще ничего не осталось. А сейчас даже табличку сняли, что это Дом науки и техники, потому что его полностью сдали в аренду. Коля, председатель, это НТО принадлежит, город хотел забрать, но они отстояли. Коля, председатель всеукраинской, он в Киеве сейчас, харьковский наш, он в основном там проекты, Европы, это вот. А вот так вот получается, что у нас, к сожалению, слава богу, библиотека Короленко, вот мы когда тоже, может быть, я много времени занимаю, в рекламу не укладываемся, мы когда тоже думали, вот эти конференции, у нас же выставка, вот там в зале на последнем этаже в Доме техники была, где проводить, так как Дом техники уже это, подумала, библиотека Короленко, поговорили, и директор за... Кстати, вот профсоюзы тоже, мы, у нас Совет изобретателей в профсоюзах находится, ВАИР бывшие, все же, кто постарше, по возрасту и старше, помню, как взносы платили эти. Сейчас вот у нас это на общественных началах. Вот, кстати, Киевский мне звонил, Голова, вот буквально позавчера, мы с ним разговаривали, с праздником он всегда поздравляет, он говорит, Лариса, что у вас в области вы делаете? Вот конференции, конкурсы, какие-то круглые столы. Вот, говорит, в других областях такого нет. То есть, в принципе, Харьков и здесь, по сути дела, в первых
рядах. Вопрос вот какой. Нам надо, как говорится, ближе к практике, так? Да, да. Вот. И я поэтому вот о чем думаю, что может быть нам в силу действительно остроты вот этой вот проблематики, да, именно вопрос интеллектуальной собственности, то, что получается так, мы вот такие умные, такие бедные, да, вот это вот надо кардинально этот вопрос решать, да? Он сейчас актуален Да. как раз вот Поэтому всем хотят у меня заниматься. есть тут такое предложение. Вот на эту тему интеллектуальной собственности просто провести какое-то еще мероприятие. Ну, Да? круглый стол или Круглый стол совещание. какой-то. Но чтобы это не Семинар. вылилось, просто опять поговорили, Отчитки. опять разошлись. Значит, я к чему? Использовать, во-первых, вот эти наработки, что вот вы сделали в этом году, вот на вашем этом мероприятии, на конференции изобретателей и рационализаторов, да? Вы же там часто доводите до конца итоговый документ. Да, сейчас как раз Да. вот мы Вот формируем, этот итоговый закончим. документ может уже лечь основой для проведения, как говорится, вот этого круглого стола, так? Вот. И правоведов и так далее и тому подобное, чтобы, как говорится, не было никаких проблем. Я прошу прощения, потом перейдем. Вот. Значит, поэтому давайте вот это по этому направлению просто нашим решением, да, провести, как говорится, круглый стол по вопросам интеллектуальной собственности, да? И еще, знаете, что хочу сказать? Вот я разговаривала, фонд Відродження, ну, Суровский, он сейчас опять, вот вторая волна, первая волна, там 90-е годы, они очень красиво заходили. У меня до сих пор это как бизнес-план делается, эта книга лежит. Вот. И вот где-то несколько лет назад как бы второй заход был, вот, ну, наш Майдан и прочее. Вот. И ну, сейчас, если посмотреть, даже правительство, прокуратура там наполовину соровские воспитаны, ну, в Америке они же учились все там, в других странах. Вот правительство тоже, вот партия «Слуга народа», там, ну, посмотрели, там тоже очень много как бы людей, которые имеют какое-то отношение к этому. Хорошо. А у меня Как ни странно. Вот. Сейчас у меня следующее дополнение к этому, то есть я вижу. Я просто к чему говорю, что фонд Відродження, вот вы извините, я сейчас скажу, докончу это. И я с Леной разговаривала еще года 3-4 назад, вот когда они во Дворец труда, ну, у них офис здесь, по востоку, наша область, там, Донецк, Луганск, Сум, ну, в общем. И я говорю, ну вот, под инновации, она говорит, Лариса Борисовна, если у вас есть кто-то переселенец, я говорю, ну, в принципе, есть, которые вот инновации какие-то, ну вот для создания ему рабочего места, ну вот инновации, вы вот куда-нибудь туда засуньте, чтобы их и не видно было. То есть на социальные вопросы они дают деньги, а что касается на инновационное развитие Украины, ну в качестве, в плане, ну вот наших западных, восточных областей, как-то так это все размыто. У них есть вот основные приоритеты, но сейчас в основном вот это вот идет у них. Хорошо. Дай Бог, чтобы оно поменялось как-то, хотя ссоры сейчас опять Да. довольно. Николай Николаевич, да. Я предлагаю, чтобы каждый член Рады написал значит, на листочке, типа анкеты, кто он, какой специальности, какое образование, над чем он хочет работать, что он хочет возглавить и его предложения. Тогда мы все это соберем, распределим, и будет ясно направление, над которыми мы уже сейчас можем работать. О, можно еще дополню. Значит, ну я уже как секретарь, может быть, давайте сделаем анкету, вот вопросы, которые, и каждый заполнит эту анкету, чтобы, ну, потом проще было работать с этим материалом. В электронном виде сбросить, допустим, ну, Марку Ивановичу или мне там на это самое. Каждый пишет о себе и свои предложения. Да, и... ну в виде анкетки давайте сделаем, чтобы Да, это было. да, Так да, будет да. проще потом Да, работать. да, Потому что мы на конференции обычно Да, анкетку, да. да и здесь, я Да. думаю, вот фамилия, имя, отчество, образование, тыры-пыры, Да, да. предложения, вот таким. Да, да, да. Подготовим это, да, в принципе, можно будет. Уважаемые коллеги, есть еще у кого-то? Я просто к чему? Вот это Николай Николаевича, да. Позвольте. Да. Представьте, что Ну, у вас. да, во-первых, я хотел бы представиться. Моя фамилия Капрельянц Александр Сумбатович, врач, научный сотрудник, кандидат, доктор наук, профессор. И, во-вторых, очень приятно быть здесь. И я много раз был здесь, и я что-то вспомнил, вот как раз название о гармоническом обществе. Здесь, за этим столом, много лет назад
я и Семеноженко создавали клуб «Гармония». Был такой при доме ученых много лет назад. Городской клуб. Ну, что было, то прошло много лет назад. Я хотел бы пару слов сказать просто в порядке, может быть, они будут полезны для вновь создающейся структуры. Во-первых, очень приятно, что есть такие люди, что они собрались и работают, и это нужное дело. Формально есть несколько замечаний и по существу. Вот коллега в самом начале поднял вопрос о целях. Здесь и в регламенте, и в положении очень много сырых вещей. Надо четко сформулировать, мне кажется, цели, потому что если будет цель, тогда будут задачи. Цель чего? Цель этого, вот о чем мы сегодня Работы говорим. общества, по сути дела. А цель вот этого структурного объединения. Как сказала директор, совет, у нас есть совет Дома ученых. Северо-Восточный центр тоже есть, он занимается своими вещами. Администрация тоже есть. Какие-то другие организации есть. Институты все работают, все ректора на месте, все деканаты, все хорошо. Значит, Все хорошо. Абсолютно. В любом учреждении все хорошо, когда отчитываться и выступать с трибуны, вопросов нет. Вот. А что возникает здесь? То есть надо более четче описать цель, потому что то, что написано здесь, координационная площадка и вроде как будто бы как дискуссионный клуб. То есть это надо более конкретизировать, потому что, опять же, мне довелось иметь удовольствие, кроме Национальной академии наук, где я проработал долго, и после этого работал за рубежом, и мне есть такой институт, Georgetown University, и там есть Project Management курс. И, в общем, я там тоже поучаствовал. И там все это большая наука, как это строить, как это организовывать, но исходя из первых шагов, которые за этим столом, надо хотя бы четко сказать, что же, какая же цель, где она, вот она. То ли это вот эти серьезные вещи, это очень серьезные вещи, организация общества, то ли это, как было сказано, работа для Дома ученых, как координация секций или какая-то секционная прослойка, то ли это, как было сказано здесь, подъем авторитета науки и решение каких-то задач. То есть это надо отразить, потому что и положение, и регламент, они написаны слабовато, и когда, вот если случайно этот коллега ваш из Бостона попросит эту бумагу, то будет как-то неудобно, что на третьей странице все положение об этой деятельности. Значит, если нужна помощь, я могу помочь с этим делом, и с положением, и с регламентом, чтобы оно выглядело более-менее. А цели, вот, исходя из всего того, что было сказано сегодня, можно сформировать. И не сказано. И не сказано, да. Но чувствуется, что люди хотят. Но тут получается, что это планетарный масштаб и масштаб конкретного проекта. А это дистанции громадные. Значит, что еще хотелось бы сказать? Значит, по поводу, вот есть такой изобретатель Элон Маск, все вы знаете, интеллектуальная собственность, лучшие ракеты, он говорит, правда, украинские тоже хорошие, вторые после меня это украинские ракеты. И он Элон Маск не сделал ни одного патента. Когда его спросили, а почему же вы не патентуете свои ракеты, они создают новые ракеты, совершенно по новой технологии, для НАСА, вы знаете эти проекты. Он говорит, как только я напишу заявку и подам патент, китайцы на следующий день сделают эти все проекты у себя в Китае. Я не хочу, потому что вся эта законная, легальная деятельность на сегодня по патентированию, она не защищена. Она только для цивилизованных стран, для Европы и для Америки. Ни в Азии, ни в Индии, нигде больше этого нет. Поэтому тут есть такой аспект.
И вот проекты, которые сегодня вы рассказывали, Михаил, прошу прощения, Марк Евгеньевич, я вас слушал когда-то на одном из концертов, было замечательно. Вот эти проекты, о которых вы говорите, как решается в цивилизованных странах такая система? Вот вы знаете, наверное, Boston Dynamics, есть такая компания, которая роботы сейчас создает. Кем она была сделана? Ребятами в гараже, начинали с нуля. Сейчас они уже сделали робота, который на 2 ногах ходит, не на 4 уже бегает. Вот. То есть здесь как это развивается? Нужны деньги, нужны инвестиции. Надо найти вот этот вот. А на том рынке, в том же Бостоне, о котором вы говорите, денег навалом. Это не Харьков. Хоть мы передовые, хоть у нас действительно есть чем гордиться, вы правильно сказали. Абсолютно с вами согласен, но, к сожалению, сейчас, вы знаете ситуацию лучше меня, а там люди выходят на рынок, там они создают, там полно инвестиций, и задача найти вот этот мост какой-то организовать, может быть, из Харькова, я не знаю, о каком человеке вы говорили, который сейчас в Харькове бывает, насколько это серьезные предложения, но таких людей десятки, сотни, которые могут стать спонсорами этого дела. Но это не интеллектуальная собственность. Не спонсорами, а инвесторами. Инвесторами, совершенно верно. Это бизнес уже. Это не интеллектуальный вопрос интеллектуальной собственности, это отдельный вопрос бизнес-проработки, бизнес-проекта конкретного. И это большая наука, как его вести, как его начать, как стартануть, как его развивать, как разговаривать с инвесторами, как отчитываться, как будет все это развиваться. Это сложные вещи. Ну, это в чем дело? Дело в том, что я-то на себе это прочувствовал. У меня есть